ветер, ну, в лицо. Я иду, вот так вот лучше сказать. Хотела сказать, ветер морду брызги парю. Я тут, ну, кое-что, да? Но сказала, что мне ветер в лицо. И я иду, ветер и снег. Вот так вот. Переоделась в домашнее, сразу так тепленько стало. Сейчас нужно будет супчик разогреть. А на улице очень ураганный ветер, мокрый снег, поэтому надо согреваться. Вот, в общем, у меня супчик с вермишелькой. Сейчас я его разогрею.